Пошел что-то. Вариации будущего. Представь, весна. Ну, через 20 лет. Щебечут птицы, тополем пропахли Причистенка, Волхонка и Арбат. Гудит Москва. И сам ее скелет, горбатый, резкий, не поможет знахарь. Вдруг стал любим за то, что он горбат. Глаза с зимы, как звери голодны, глотают краски примул и нарциссов. От края к краю неба разворот, а мы стоим под парусом весны. За 20 лет, впервые слишком близко, вот наше до. Что было нашим от? Стоим и вспоминаем, как враги. Как, может быть, Монтекки, Скапулетти, забывшие причину давних войн. Нет больше мест на сердце для могил. Любовь друг к другу пасмурным рассветом была погребена еще живой. Все 20 лет мы злились на себя. Обиды нагноились и развили некроз души, паралич мечты. И вот стоим, любуясь и любя, мы не враги. И вряд ли ими были. Вот только жизнь закончилась почти. Так, есть стихотворение, называется «Новогоднее». Оно грустное, но у каждого свой Новый год. Там есть фраза, по которой можно будет понять, почему новогоднее. Мы играем любимых. Очень дурно играем. Даже тройку поставишь с натяжкой. Прежней нежности в имя добавлять забываем. Поцелую, как пиво фисташки. Лед в ладони не спрятать, взглядов тусклых не смерить. Глубина зимней ночи бездонна. Рубим молча салаты и мечтаем о смерти. Ведь она нас разделит, возможно. На работу киваем, чтоб не видеться дольше. Чтобы дольше не врать с кисломиной, мы, обняв, ощущаем, как сквозь душу и кожу прорастает гребница всесильной необъятной тоски. Одиночество эра. И не вспомнить, как все начиналось. Потираем виски. Ни любви, ни терпения. Лишь усталость, усталость, усталость. Больше по жизни. За 10 дней можно устать. Это что-то из разряда психосоматического. Улыбка в полурта. Дрожь в коленях при встрече, ложные эмоции поверх реальных. Никаких отступлений лирических, меня без тебя полечат. Никаких секса и слов прощальных. В моем корабле забиты порохом трюмы. Господь подожжет, ему не откажешь в юморе. Поставим точку, не смей передумывать. Я не железная, могу передумать. Попробуем, которая сразу не прочитала. Это Полина Пух? Тополиный пух засыпал город. Свет сосредоточен, как пружина. Лишь ребенок верит в как угодность. Мы случайны, только не чужие. Наша боль без лишних слов понятна. От того, как в чреве субмарины мы в кольце спасительных объятий. Ласково, немы и дезертирно. Мы бежим от прошлого, ты знаешь. И вполне успешно забываем спальни, бастионы, поминальни. И уже обоим нам по 20. Лето взломщик форточек и окон, комнату заполнили пушинки. Мы их ловим под звенящий хохот. Счастье не случается фальшивым. Про любовь. Про любовь. Ну, я обещала здесь, да, про любовь. Вот это ушло. Угу. Ну, это не совсем про любовь. Тем временем. И пока мы летим над пропастью, искушая судьбу, играя со смертью, ежедневно на новом поприще воплощаемся в гуру из подмастерья, становимся стервами все познавшими, подавляем эмоции, чтоб не плакать, курим блоки, выпиваем ящики, не решаемся бросить чугунный якорь. И пока не тех удивляем в постели, не для тех парфюм Шанель выбираем, говорим себе, ну еще неделю, снизойдет покой, пустота, нирвана. И пока улыбаемся в 32 зуба, размышляя о лучшем самоубийстве, изображаем независимость и неприступность,
сольно выступающего вокалиста, будущие жены наших любимых мальчиков, готовясь к ЕГЭ, зубрят билеты. Это им, несведущим предназначено, нарожать сыновей, раз уж нам не до этого. Не хочу обошлять любовь, превращать в слова. Все, что имеет определение, всегда, конечно. На слова покусится любой, как на книгу волхва. И пока все шкварчит в предсердие, вгрызается в плечи, изъедает нутро пепперони, целует в глаза, принадлежит только нам, как младенец в утробе. Я касаюсь ладони, последний вокзал. Вдоль по рельсам судьбы наших линий отправимся оба. Так, из последнего. С последнего написанного. Называется «Странная пара». Она такая ранимая, будто родничок еще не зарос. Трепетная лань. 30-летняя тургеневская девушка. Он брутален, носит бороду, целует в засос. И при этом такой же тонкой душевной организации, хоть и похож на кочевника. Они оба боятся переступить черту, наступить на больную мозоль, поступить неправильно. Еще чуть-чуть, и друг к другу душами прирастут. Только пусть теперь навсегда, так чтобы не искать специалиста со скальпелем. Так думал басотный ангел, что каждый раз бронировал место в первом ряду на крыше, когда альфа-мальчик, проводив до двери в глухом колизее двора, обнимал альфа-девочку, как Магдалену Всевышней. Вспомни, на чем. Последний день. Вот и граница, линия рубежа. Хочешь бежать, не хочешь, уже нет силы. Да и куда черной дыры сбежать? Эта земля сгодится накрыть могилу. Небо зажмурит крыльями вранье. Крысы, сплетясь хвостами, уйдут на запад. Стены Помпеи, ужаленной пятернёй, сдают пространство до хрипоты мозаик. Тратить ли время, данное нам с тобой, на истерию масс по дороге к смерти? Чтобы частицей влиться в людской прибой и, как цыплятам в давке, пойти на вертел. Ямочки щек, ложбинку в тени груди, трепет ладоней, бедер упругий контур, пара часов прощальных соединить, вызвав у Марса дерзостью тел и коту. Красным вином прогнать оголенный страх, плотно прижавшись, кутать друг друга в нежность. В матрице новых жизней, веков и стран наша любовь свою колею прорежет. Реки огня пройдут по руслам дорог, с крышами вровень город засыплет пепел. Он прослезится искрами между крон, сняв наших лиц Сейчас легну. Реки огня пройдут по руслам дорог, с крышами вровень город засыплет пепел. Он прослезится искрами между крон, сняв с наших лиц счастливых посмертных слепки. Так, так что-нибудь из очень-очень родного и то, что понятно всем. Так, стихотворение, которое действительно является частью моей жизни. Действительно, мало кто такие сны, наверное, встречает. Яблочный спас. Мне снится сон, один и тот же сон. Я девочка, наверное, лет 8. Иду по саду в заросли осок, в такой душистый яблоневый космос. Горячий ветер обдувает лоб и пахнет сеном и прогретым домом. Дом внешне крепок, хоть и под наклон пополз стенами, как кормой гондола. Я счастлива, до пояса коса. Подол цветастый набираю яблок. Они хрустят, когда начнешь кусать, теряя сок целительный по капле. Деревья до небес. Безбрежен мир. Меня не видно в зарослях садовых. И колокольный звон в селе гремит, о спасе сообщая через долы. Выходит дед.
садится на крыльцо. Я подбегаю, рядом приземляюсь. И созерцаем край его отцов. Поля, леса и избы неоглядно. Дед обнимает жилистой рукой. И вот та крепость, что нельзя разрушить. Ведь каждым камнем, каждой доской она проходит строго через душу. Хочу остаться там, но в сад вошла нездешняя красивая брюнетка. В ее глазах тоски архипелаг, хотя сама закутанная в лето. Как птица небо деда обняла и очень долго, плача с ним, молчала. Потом за руку увела меня, оставив сад и деда за плечами. Ни мама, ни соседка, ни судьба, та незнакомка я, мне 28. У девочки деревню забрала, оставив память и по пояс косу. Так, что-нибудь последнее, позитивное очень. Сейчас, минуточку. Извините, я надеюсь, не сильно задерживаю. Нет, нет, нет. Так, четверостишье сейчас будет. Коротенькое. И что-нибудь страстное. Пожелай мне удачи. Ни этих животных страстей, ни ума, ни любви, ни абстрактного счастья лавину. Не желай крепостей и того, кто согреет постель. Пусть лишь ангел-хранитель меня никогда не покинет. Странное отношение. Он даже не пытался обмануть, рукой охотясь за замками молний. С рывка освобождал от платья грудь и целовал колени и ладони. Он был не принц, не молод, не красив. Он не шептал про свадьбу и потомство, он просто обожал, что было сил, с каким-то неподдельным благородством. Он оставлял на теле синяки, в порыве страсти стискивал запястья, запоминал улыбки, уголки подушечками пальцев, как безглазый. Он просто говорил: «Хочу тебя», не упрекал, не давал советы. Еще им вместе было сложно спать, пока желание заполняло клетки. Они могли проговорить всю ночь, нагие, без цензуры и без масок. Могли без слов, в подъезде, на Страстной, любить друг друга, как шпана из класса. Потом дела, разъезды, скудный быт, кровоподтеки прятать под браслеты. Ей, ненормальной, мертвой для любви. Так нравились свидания меткие эти. Все, спасибо.